Слушайте, люди, с вами говорит история. Здесь не было войны, чтоб жгли хлеба и хаты. Здесь не было войны, где падали солдаты. Но здесь была война, не легче той кровавой. Но здесь была война, великою и правой. Но здесь была война, где женщины косили. Но здесь была война, где громко голосили. Но здесь была война, здесь тоже умирали. Зайди-ка наугад в любое из селений и посмотри солдат, припавших на колени. Они в седых плащах из мрамора и бронзы. В глазах они таят непрошенные слезы. А ты слезу утри и поклонись им низко, и молча прочитай на обелисках списки. Тремя потоками начинаясь, течением вольным распространяясь, торжествующая Лена река, сыновей бесчисленных созывая, дочерей несчитанных собирая, детишек резвых объединяя, волнами играя буйно, шугой звеня громко, льдинами гремя гулко, властно, приветно, всей восточной Сибири воды в себя собрав, грозно, победно, Северной Сибири воды в пути догнав, обитаемого среднего мира и всего необъятного мира самой славной рекою став, потекла она важно и чинно, по краям снега, в середине лед, сверху пурга, снизу волна, ширь, глубина, ветер ревет. До этой-то ледовитой хозяйки дотекла наша Лена река.
важное правительственное сообщение. Граждане и гражданки Советского Союза, сегодня в 4 часа утра, без всякого объявления войны, германские вооруженные силы атаковали границы Советского Союза. Началась Великая Отечественная война советского народа против немецко-фашистских захватчиков. Наше дело правое, враг будет разбит, победа будет за нами! Ленское объединенное речное пароходство берет свое начало в далеком 1861 году, когда на реке Лена появился первый пароход «Святой Тихон Задонский», построенный в 1858 году. Вскоре, в 1878 году, из Швеции северным морским путем с экспедицией Норденшельда пришел пароход «Лена», положивший начало судоходству в низовьях реки Лена. С 1953 года начинается реорганизация как в стране, так и в системе водного транспорта. Объединились морской и речной флот в единое союзное министерство морского и речного флота. В состав нового министерства вошло Главное управление Севморпути. Североякутское пароходство вошло в состав Ленского речного пароходства. Немало боевых подвигов было совершено ленскими речниками на фронтах Великой Отечественной войны. 4 из них удостоены высокого звания Героя Советского Союза. Краснояров Клавдий Карпович. Клавдий Краснояров родился 30 мая 1907 года в деревне Исаковка Горьковского района Омской области. В 1931 году семья Клавдия Красноярова переехала в Якутск. Здесь он работал в управлении рабочего снабжения Ленского речного пароходства. Призван на войну в феврале 1943 года Якутским горвоенкоматом. Стрелок 1181-го стрелкового полка 356-й стрелковой дивизии 61-й армии Центрального фронта. Клавдий Краснояров 23 сентября 1943 года в бою за деревню Большая Листвень вызвался подавить огневую точку противника. Израсходовав все боеприпасы, совершил бесстрашный подвиг. Телом закрыл амбразуру вражеского дзота. 24 марта 1944 года работники предприятий и учреждений Ленского речного пароходства и Ленводздравотдела города Якутска вносят на вооружение Красной армии 108 500 рублей и просят передать эти средства на строительство танка имени Героя Советского Союза, бывшего речника товарища Красноярова.
Меня ранило в руку вражеской пулей. Был в госпитале, но сейчас снова в строю. Хотя рука и болит, но ничего. Можно бить немцев. Пишу с фронта. Первомай встретили в боевой обстановке. Дуся, как дела с посадкой огорода? Надо посадить картофель и побольше. Писать чаще у меня нет времени. Надо быстрее бить фашистов, чтобы скорее прийти домой. Как здоровье? Как ребята? Я очень скучаю о них, часто думаю. Скорее бы закончить войну, чтобы снова зажить хорошо. Немецкие фашисты уже изведали наши силы. Изо дня в день огнем наших орудий мы выколачиваем врага и продвигаемся вперед все дальше и дальше на запад. Наши солдаты, сержанты и офицеры мужественно и беспощадно бьют немецких бандитов. Уже хорошо видна заря неизбежной нашей победы, и скоро восстановится счастливая, мирная жизнь. Буду жив, то как закончим войну, то опять заживем по-старому. Среди имен бессмертных твое дорогое имя запомнят теперь навеки растущие поколения. Ты нам показал, как надо бороться всей силой жизни, отчизну свою святую от смерти оберегая. Клавдий Краснояров, светом звезды героя, ты озарил навечно землю, где ты родился. Приказом по Ленскому речному пароходству пароход Коминтерн был переименован в Клавдий Краснояров. С 1976 года название «Герой Клавдий Краснояров» носит теплоход «Морской 19». Клавдию Красноярову было 36 лет. Он был простым русским солдатом. Меньше года он был на фронте, но он прославил себя и свою родину навеки. Есть минуты, в которых выражена вся сила, весь благородный порыв большого сердца. Такие минуты равны долгой жизни. Так было и с Клавдием Краснояровым. Бесстрашно сражался он с врагом и также бесстрашно совершил бросок в бессмертие. Андреев Алексей Дмитриевич, командир роты 237-го гвардейского стрелкового полка, 76-й гвардейской стрелковой дивизии, 61-й армии Центрального фронта, гвардии старший лейтенант.
Родился 10 октября 1916 года в поселке Борисоглебский, ныне Убинского района Новосибирской области. Старший лейтенант Андреев 28 сентября 1943 года западнее села Мысы Репкинского района Черниговской области Украины в числе первых на подручных средствах организовал переправу роты на безымянный остров реки Днепр. Выбив фашистов с занимаемых позиций и быстро организовав оборону, рота Андреева дала возможность форсировать Днепр другим подразделениям полка. 8 октября 1943 года Андреев был награжден орденом Александра Невского, а указом от 15 января 1944 года ему было присвоено звание Героя Советского Союза. Кузаков Степан Алексеевич родился в 1914 году в деревне Ворониной Киринского района. Его отец Алексей Петрович отдал 40 навигаций Лене, работал капитаном. Все 4 сыновей также стали речниками. 10 апреля 1945 года во время боя в центре Вены Кузаков под массированным вражеским огнем успешно обезвредил мины, предотвратив взрыв единственного целого моста через Дунайский канал, что способствовало успешному продвижению войск вперед. Несмотря на полученное ранение, он продолжал выполнять возложенные на него обязанности. За героизм при взятии Вены 29 июня 1945 года командир саперного взвода Кузаков был удостоен звания Героя Советского Союза. Наумов Кондратий Иванович. Родился 4 октября 1918 года в селе Казачинское Киринского уезда Иркутской губернии. 27 июня 1944 года капитан гвардии Кондратий Иванович Наумов, командуя группой танков, ворвался в населенный пункт Еловики в пригороде Бобруйска и освободил его от противника, уничтожив при этом склад с боеприпасами. 1 июля 1944 года, уже в ходе Минской фронтовой наступательной операции, Кондратий Иванович Наумов с 2 танками, обойдя противника с тыла, ворвался на станцию Талька и уничтожил 2 САУ, захватив 2 самоходки в качестве трофеев. В бою за станцию Кондратий Иванович был тяжело ранен, но продолжал командовать батальоном до конца боя. Умер в госпитале от ран через несколько дней после выхода указа о присвоении ему звания Героя Советского Союза 12 сентября 1944 года.
Лухнев Павел Степанович. Родился 18 января 1921 года в селе Куяда, ныне Ихирит Булагатского района Усть-Ордынского Бурятского округа Иркутской области. Перед войной уехал жить и работать в город Якутск. В Красную армию призван в августе 1941 года Якутским горвоенкоматом. В ходе уличных боев в столице гитлеровской Германии, городе Берлине, бесстрашный гвардеец вывел из строя 6 солдат и офицера противника. Он был тяжело ранен, но поле боя не покинул. С боем взяли мы Орел, город весь прошли, и последней улицы название прочли. А название такое, право слово боевое. Брянская улица по городу идет. Значит, нам туда дорога, значит, нам туда дорога. Брянская улица на запад нас ведет. С боем взяли город Брянск, город весь прошли, и последней улицы название прочли. А название такое, право слово боевое. Киевская улица по городу идет. Значит, нам туда дорога, значит, нам туда дорога. Киевская улица на запад нас ведет. С боем Киев нами взят, город весь прошли, и последней улицы название прочли. А название такое, право слово боевое. Львовская улица по городу идет. Значит, нам туда дорога, значит, нам туда дорога. Львовская улица на запад нас ведет. С боем город нами взят, город весь прошли, и последней улицы название прочли. А название такое, право слово боевое. Берлинская улица по городу идет. Значит, нам туда дорога, значит, нам туда дорога. Берлинская улица к победе нас ведет. Значит, нам туда дорога, значит, нам туда дорога. Берлинская улица к победе нас ведет. Петров Дмитрий Ананьевич. Родился 21 июня 1921 года в Татицком Улусе. Работал в промартеле счетоводом. Призван на войну в 1942 году. Пулеметчик, освобождал Белоруссию, Польшу, форсировал Западный Буг. 2 апреля 1945 года в сражении за населенный пункт Хоенштейн, рискуя жизнью, подполз к зоту противника, пулеметный огонь которого не давал роте подняться в атаку. Забросав гранатами амбразуру, он уничтожил гарнизон, что решило исход боя. В этот день он был ранен, но продолжал выполнять поставленную задачу. За этот подвиг он удостоен Ордена Славы первой степени и стал полным кавалером Ордена Славы. Умер в ноябре 1971 года. Бюст героя установлен в селе Ыдыккөл Татинского улуса Республики Саха-Якутия. Мы всегда оставим в памяти подвиг нашего земляка. Тынча 900 1 5 тынақтар ұмлы батсылара ажарға өстіғі күдіяр өтік ес андағар әттілер тұлара ол әті отсері үнірік сылара тынақтар ұмлы батсылара ол әті отсері үнірік сылара тынақтар ұмлы батсылара Бернегі самаға мадын күз оңырын
Партия норотун түмпүте абары сатары духаны толорон барыбы нербете күрбүте ол эте вот сери ынырык сыллара тынактар унубат сыллара ол эте вот сери ынырык сыллара тынактар унубат сыллара Қаңқаңа, тентіңа, кіріктақ атақа, қатанан қалбытар қарақ бар. Ия бор сер қалан қаруда үгі, иілер күрдіктар күгақ бар. Ол әді өтсері үнірік сылара, тынақтар ұнубат сылара. Ол әді өтсері үнірік сылара, тынақтар ұнубат сылара. Ол әді өтсері үнірік сылара, тынақтар ұнубат сылара. Помним, чтим, гордимся. Этими именами гордится Ленское объединенное речное пароходство. Рукавишников Виктор Афанасьевич. Рукавишников Николай Афанасьевич. Рукавишников Алексей Афанасьевич. Хомич Валентина Михайловна. Попова Нифонтова Ольга Зиновьевна. Чусовская Кестер Вера Яковлевна. Высоких Терентий Петрович. Иванищев Александр Васильевич. Строев Пантелеймон Георгиевич. Чин Капитон Петрович. Раздьяконов Евстафий Ферапонтович. Доржиев Николай Лашаевич. Таюрский Максим Степанович. Бареев Хак Рахимович. Суханов Владимир Иннокентьевич. Расторгуев Владимир Николаевич. Пономарев Григорий Васильевич. Кац Юрий Иосифович. Слепцов Павел Кузьмич. Наумов Василий Андреевич. Орлов Алексей Михайлович. Тетерин Иннокентий Георгиевич. Попов Алексей Виссарионович. Семенов Тимофей Иванович. Марков Сергей Георгиевич. Арбатский Валерий Павлович. Светлая память славным солдатам, ветеранам Великой Отечественной войны. Мне кажется порою, что солдаты с кровавых не пришедшие полей не в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей. Они до сей поры с времен тех дальних летят и подают нам голоса. Не потому так часто и печально мы замолкаем
глядя в небеса. Летит, летит по небу Клим усталый, летит в тумане на исходе дня. И в том строю есть промежуток малый. Быть может, это место для меня. Настанет день из журавлиной стаи, я поплыву в такой же сизой мгле. Из-под небес по птичьи окликая всех вас, кого оставил на земле. Мне кажется порою, что солдаты с кровавых не пришедшие полей не в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей. Выражаем глубокую благодарность всем солдатам, матросам, героям, ветеранам Великой Отечественной войны.
как он был от нас далек, как в костре потухшем таял уголек. Версты обгорелые в пыли, этот день мы приближали, как могли. Этот день победы порохом пропах. Это праздник с сединою на висках. Это радость со слезами на глазах. День победы, день победы, день победы. И ночи у мартеновских печей не смыкала наша Родина очей. И ночи битву трудную вели, этот день мы приближали, как могли. Этот день победы порохом пропах. Это праздник с сединою на висках. Со слезами на глазах. День победы, день победы, день победы. Здравствуй, мама, возвратились мы не все, босиком бы пробежаться по росе. Пол Европы пошагали, пол земли, этот день мы приближали, как могли. Этот день победы порохом пропах. Это праздник с сединою на висках. Это радость со слезами на глазах.